Ни царя, ни погоста, нам спасаться непросто, только сирое время, усмехается немо, опереться на тверди, нам на чтоб. Из усердия эту бытность влачи среди вечной ночи, ни потом не взапреть, жизнь, как вечная смерть, канешь лишь пригостись, о, слепцу не спастись, без конца этот путь, крикну, эй, кто-нибудь, но средь горя и бед не придет мне ответ. Объясниться бы с Богом в этом мраке глубоком. Эти оклики чьи в безответной ночи? О, тайные стихи большого Бога! Мне б голоса для них, ну, хоть немного! Глазам вместить не просто небеса, любая тучка, как вотще слеза, и капля океан бы напитала. В моих прудах я Божий взор видала, но омут темный шире на душе, слепая темь мной властвует уже, за омут моих тягот и тревог подай живительную каплю, Бог. Я невеста солдата, от боев до парада, грезы на перевале, сотни раз выживали, стягом я застелила, что на два разделила, хоть вдали ходит рота, дух не ведает брода, хоть и рвется шрапнель, но безумствовать мнель. Жду, хоть вдовствую сердцем, мне конвой, одноверцем, пусть до звезд будет фляга бесконечного блага, пусть шинель будет ласки, словно шуба из сказки. Из золы ты воскресни, звуком траурной песни, мой любимый солдат. Я не ведаю дат и листаю года, весны снов навсегда. Мою тягу черпай, твой удел я и пай. Пей же душу мою, что от всех я таю. Я солдатская доля, смесь сиропа и боли. Только этот удел мой боец бы родил. Сны пока я пою, он не сгибнет в бою. Вы, горы, в пальцах тьмы, меня учите воле, терпенью в этом мире, сотканном из боли, взметнутся поутру листвою мои храмы, и встану я свечой в цветах сентябрьских прямо, и буду я гадать, зачем мне солнце рама. Ты над привядшим цветом ярко улыбнешься, ты падшую листвой с ногой земли взметнешься, хоть голос твой кроит другим садам дорожку, но мне б с тобой побыть, как пять земли, немножко, не знаю, ты теперь свою приветишь крошку. Как тополь на ветру душа скучает, бьется, моим словам без ласк твоих и не поется, пусть тихая трава тебя проводит взглядом, и тени упадут, разметанные рядом. Стрекоза, камыши, душа пушинкой станет для глаз твоих, и впредь мост этот не обманет твоих бегущих ног. Ну что ж, еще постой над этакой водой. Речь бедная моя, лебедка из груди, стыжусь своих я слов. Одно хоть приюти, я смехом распахнусь, ростком очнусь в горсти, тебе я буду слать дорогу впереди, но содрогнется взор мой, как у юной мамы, когда та слышит, что младенчик чудо прямо. Тебя обовьют мои мысли сильней, крылатые плечи склоню я теней над тяжкой бедой твоей, я ведь при ней. Я тишь над улыбкой твоих алых уст, вуалькой я стану безоблачных чувств. Ла-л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 а.